Здравствуйте! Компания Melo-Fire приветствует вас. Сегодня видео об одной особенной газовой керамической горелке для камина, а именно горелке, которая называется Aeroflame A1. Эта горелка довольно особенная. Она самая тяжелая из всех, которые мы производим. Корпус отлит из специальной стали. Ну и, как обычно, керамическая рабочая поверхность. Эта горелка позволяет с наименьшим трудом создать газовый камин. Она не нуждается ни в креплении, ни в установке как таковой, ни в монтаже. Эта горелка устанавливается просто, ставится на пол топки, к ней подводится газ, и газовый камин готов. Вот сейчас вы видите такую горелку, она декорирована как бы прогоревшими углями и керамическими дровами. Пламя перфектного цвета, то есть желто-оранжевое. Высота пламени регулируется вне зависимости от того, горелка с ручным управлением или с дистанционным. Если она с ручным управлением, регулируется при помощи ручки на блоке управления. Если она с дистанционным управлением, то высота пламени регулируется с пульта дистанционного управления. Вот такая горелка. Одна из лучших. А сейчас вы видите размеры и конфигурацию этой горелки. Ну и как пример, газовый камин, который устроен при помощи этой горелки Aeroflame A1. Ну вот такой достаточно особенный дизайн камина, где камин выполнен как просто открытый очаг, как будто дрова прямо сгорают в этом очаге. С нами просто связаться, переходите к нам на сайт или звоните по телефонам, которые указаны на сайте. Всего хорошего, до свидания, до следующей встречи.